И самое интересное, знаете что? Я думал, э -э, что я сяду на BMW тройку на задний привод и мне захочется отжигать. Нет, я не знаю что. Возможно модель такая же 20. Э -э -э Может я уже стал трошки старше. Мне не хочется этого делать. Я хочу просто классно кататься. И она это вам дает, позволяет. То есть управление просто я, ну, шикарно. Ты куда направляешь, она туда и Ну, действительно, острота, вот это вот баланс просто сделано все шикарно, да, дай Боже вам, девчата, здоровья. И не хочется на ней вообще наваливать. Да, если вдруг надо, она вам это даст без проблем. Но просто вот именно так, что ты хочешь на ней все время отжигать, у меня такого желания нет. То есть более сбалансированный автомобиль. Классно, настроено просто, я жму руку этим инженером. И им уже закрыть этот вариант, сказавший, что новая школа точно лучше старой. Это точно.